У Дніпропетровській області наразі проживає 123 тисячі ветеранів великої вітчизняної війни, з яких безпосередніми учасниками бойових дій є близько 25 тисяч ветеранів. У рамках проекту «У Голос ветерана керівник регіону поставив завдання до 70-річчя визволення України від фашистських згарбників записати спогади щонайменше всіх учасників бойових дій. Я хочу, щоб в Дніпропетровській області була створена така глобальна відеоісторія великої Отечественної війни. Пусть даже аматорская, пусть любительская съемка. Но я хочу, чтобы дети, я хочу, чтобы студенты, школьники, и они должны быть авангардом этой работы. Они пусть придут к ветеранам, ведь на территории Днепропетровской области 132 тысячи ветеранов. Из них 25 тысяч всего людей, которые принимали участие в боевых действиях. Так вот, к 25 тысячам людей мы должны прийти и задать вопрос, поговорить с этим человеком, с ветераном. Он нам многое расскажет. И отснять это все на пленку. Это несложно. Мы ведь проводим встречи с ветераном. Они приходят к нам в школы. Я хочу, чтобы это осталось в веках. Ключову роль у зборі ветеранських історій в рамках проєкту повинна відіграти молодь. На Дніпропетровщині будуть сформовані волонтерські групи молодих людей, які відвідуватимуть ветеранів, розмовлятимуть з ними, записуватимуть історії. До роботи будуть залучені патріотичні товариства і клуби, школи та училища, технікуми і вищі навчальні заклади. Цифрова зйомка це просто якийсь небольший. Ну, я не знаю навіть наскільки він небольшой. кусочек памяти, электронной памяти. Наши дети уже сейчас говорят, что мы, они, то есть последнее поколение, которое видит живого ветерана. Они последнее поколение. Так вот я хочу, чтобы следующее поколение тоже могли это делать. Пусть виртуально. Пусть виртуально, но они могут говорить с ветеранами. И это будет через год, через два, через десять и через пятьдесят лет. Така практика усної історії давно вже широко визнана у всьому світі. Кільком поколінням жителів США, Чехії, Італії Іспанії вона допомогла глибше зрозуміти сторінки своєї історії. Силами ентузіастів та фахівців-істориків такі практики реалізуються і в Україні. Проте до сьогодні системного проєкту регіонального масштабу України ще не було. Робота достатньо складна, але ось такі от уроки усної історії. В мировой практике уже встречались. Это делала и Соединенные Штаты Америки, и Италия, и Испания, и Чехия. Я хочу, чтобы такая работа была проведена и в Украине. Это могут быть видеозаписи, это может, могут быть аудиозаписи. Но базу эту в Днепропетровской области мы можем создать. И главное, я еще раз хочу повторить основной свой месседж, Головне, щоб в авангарді цієї роботи була молодіж, були студенти, були школьники. На розширеному засіданні громадської ради при облдержадміністрації, присвяченому обговоренню регіонального проєкту Голос ветерана, були присутні керівники міст та районів, керівники місцевих громадських рад, шкільних музеїв бойової слави, представники молодіжних та ветеранських організацій. Керівник регіону Дмитро Колісніков наголосив на важливості залучення до цього проєкту громадськості. Я хочу, чтобы этот вопрос, этот проект, был отработан в общественных организациях. Я хочу, чтобы этот вопрос был отработан на уровне районов, на уровне городов Днепропетровской области. Вы тоже должны отработать на уровне своих общественных советов. Вы знаете, этот э, проект, он будет, на мой взгляд, Важен не только для грядущих поколений, не только для нас с вами. Он исключительно важен будет для ветеранов. Они еще раз поймут, что мы исключительно уважительно относимся. Мы дорожим памятью. И мы хотим передать настоящую историю своим детям и своим правнукам. Нагадаємо, що на Дніпропетровщині для збереження пам'яті про великий подвиг ветеранів цього року пройшла низка грандіозних заходів з резонансом на всю країну. Ця акція Безсмертний полк. Це марафон Слава визволителям, який продовжиться до 70-річчя визволення області від фашистських загарбників. 28 жовтня відбулася наймасштабніша в історії незалежності України. Реконструкція Великої вітчизняної війни, реконструкція Великої битви за Дніпро. У рамках марафону Слава визволителям у школах проходять уроки мужності, тематичні виставки і. из устричей. музей боевой славы, который сегодня переводится в 3D формат. На субботниках жители нашей области упорядковують памятники и табелизки. В этом году, вы знаете, что была самая, во-первых, массовая во-вторых, самая большая реконструкция битвы за Днепр, форсирование Днепра. Это тоже было у нас в Невропетровске. И поэтому, зная о том, что это была одна из самых кровопролитнейших битв Великой Отечественной войны, Второй мировой войны. И вообще за историю всех войн битва за Днепр была самой кровопролитной. Зная об этом, к нам приехал президент Украины Виктор Федорович Янукович. Поэтому я хотел бы получить, во-первых, от вас поддержку. Во-вторых, я хочу, чтобы были конкретные предложения в нашу программу. И я хочу, чтобы мы буквально со следующей недели, у нас осталось не так много времени до 70-летия освобождения Украины, вы помните это, в следующем году будет. Я хочу, чтобы к этому времени у нас уже проект этот был на завершающей стадии. Я хочу, чтобы он был масштабным, я хочу, чтобы он был динамичным для того чтобы как можно больше памяти мы оставили своим потомкам